Доброго времени суток, друзья. Коротенький вопрос, совсем короткий. Надо ли что делать или ничего не надо делать? Я заметил, что после транспортировки и ночевки, одной ночевки, вот в этом отделении, это отдельный номер был для козла, чтобы он не вредил. Вот. Но здесь вот сквозняки, видите, там щели у меня. Вот здесь они ночку у меня провели, две девочки. Вот, и я у нее заметил сначала прозрачные сопли, а потом и немножко такого белого цвета, я бы не сказал, что зеленого. И уже буквально на следующий день появился кашель, то есть она все время облизывает ноздри и подкашливает. Вот. Сегодня этот кашель не прекратился, а увеличился. Она кашляет. Аппетит у нее не очень хороший, если не сказать, что не хороший. Утром она начинала орать обычно, давай кушать. Сегодня она молчала, лежала. Концентрат она съела только наполовину, очень медленно и без желания. Что-то ходит там, пощипывает она понемножечку соломку. Вот, меня вот волнует аспект. Если вдруг она не нуждается в лечении, то не прозевать этот момент, чтобы начать своевременные какие-то меры оказывать лечебные. Вот, если не надо, значит не надо, мне прям сопли лезут из носа. Если не нужно, значит подождать. Вот, и потом я видел много комментариев таких, что люди пишут, что в коровниках вот чем выше потолки, тем лучше там, то есть коровы любят, когда пространства много. Здесь у меня получается перенаселение, мягко говоря. Отдай веревку, дай сюда веревку. Дай, сказал, веревка, собака. Что ты? Кто? Дай сюда. Перенаселение, соответственно, все тут писают, какают. И за ночь с закрытыми дверями тут уже появляется такая некая испарина. Вот вы видите, окна все влажные такие, что не есть хорошо. Я их, конечно, с утра всех выпускаю гулять. Вот, и здесь проветривается. Вот, но это тоже, если вдруг она простыла, то вот эта влажность, я не думаю, что на нее будет позитивно влиять. Вопрос номер 2. Надо ли ее сейчас выпускать гулять при нулевой температуре? Если да, то как надолго ее можно выпускать? Потому что, наверное, ты дашь спокойно поговорить или нет? Потому что, наверное, все-таки правильно было бы после карантинных мероприятий давать ей выгул, чтобы она там недельку постояла или 2 в стойле. Сейчас вы услышите, как она кашляет, может быть. Скажите, пожалуйста, люди, да, вот видите, кашляет. Те, кто держит КРС, подскажите, может быть, ей что-нибудь там, какие-нибудь травки подзаваривать, горячее питье. Вот. А вдруг уже пора антибиотики давать, я это дело прозеваю. Или ни в коем случае их вообще нельзя давать, подождать, пока у нее иммунитет переборет эту простуду. В общем, одним словом, напишите свое мнение. Что вы считаете было бы актуальным изменить в ее питании? Может быть, какое-то лечение нужно, вот, и так далее. Всем привет, подписывайтесь на канал и подскажите, пожалуйста, ответ на мой вопрос.